Всем большой привет! Сегодня я вам покажу несколько вариантов дизайнов, которые выполняются с помощью неоновых пигментов. Итак, первый вариант дизайна у нас будет на белом фоне градиент. И перед началом выполнения дизайна вам нужно хорошо перекрыть белым цветом фон и просушить его. И только потом приступим к дизайну. Следующим слоем я буду наносить белый гель-лак на уже просушенную поверхность. Наношу его тонким слоем. И здесь самое главное теперь будет подобрать вашему гель-лаку, вашей фирме гель-лака просушку, время просушки. Почему это важно? Пигмент ложится на минимальную остаточную дисперсию, на остаточную липкость. У белых гель-лаков, как правило, она не такая большая, как у других. И у каждого гель-лака есть свое определенное время этой просушки. В моем случае гель-лак я буду просушивать 20 секунд и потом работать с пигментами. Если вы пересушите гель-лак, то есть используете полное время полимеризации, то у вас не получится работать с пигментами. Они просто не лягут на ваш вот этот вот слой. Если вы не досушите, то то же самое, не получится работать с пигментами. Поэтому нужно протестировать перед тем, как делать дизайн, несколько раз подобрать время просушки и поработать с пигментами, чтобы вы точно знали, через сколько секунд ваш гель-лак будет готов к работе. Еще раз повторюсь, в моем случае это 20 секунд. Сейчас я его просушу и достану пигменты. Для дизайнов такого плана выбирайте цвета пигментов, которые хорошо тушуются между собой. Можно контрастные. Главное, чтобы при смешении цвета у вас не получилось грязного цвета. Я возьму оранжевый, красный и желтый. И также для выполнения дизайна нам понадобится какая-нибудь мягкая кисть. У меня вот такая. И обязательно какая-нибудь чистая салфетка, сухая. То есть после работы с пигментом каждого цвета я буду вытирать кисть о сухую салфетку. Начну работу с самого яркого цвета, который я выбрала. Набираю на кисть небольшое количество. Лишнее обстукиваю. Много не берите. И начинаю сверху его выкладывать. Промакивающими движениями. Дальше убираю лишнее с кисти. И уже немного притаптываю пигмент, чтобы здесь его было меньше. Беру следующий цвет. Тоже обстукиваю. И наношу вторую часть. Теперь я уже захожу на вот этот край, который я растушевывала, чтобы там было меньше пигмента. Втаптываю его туда, чтобы получалось такой эффект растяжки. Где вы притоптали больше, там уже смешение цвета все равно не получится. Вот здесь у меня много, я его сюда подтяну обратно. Подсмахну. Вытираю кисть о салфетку. И также растушевываю эту границу.
Больше я ничего не просушивала, девочки. Все теперь вот по сырому, ну как, по остаточной дисперсии. Где-то неровно можно добавить. Ничего страшного. И так плавненько растушевываю. То есть, в самом начале вы берете побольше пигмента, и потом вы его пытаетесь растянуть. Здесь главное никуда не торопиться и, регулировать нажим вашей кисти. То есть с самого начала у нас будет большее количество материала, потом мы его стаскиваем плавно на нет втаптывающими движениями и наносим уже на эту границу следующий цвет. Тогда будет получаться градиент. Итак, я беру третий цвет. Не забываем постоянно вытирать кисть о салфетку. Посмотрите, как это делаю я. И набираем следующий цвет. Этот я закрою. Здесь я тоже с самого конца начну поярче. Вбиваю. И остатками захожу на границу. И вот в границе я уже хорошо вбиваю друг друга цвет. Прям хорошо-хорошо. Так, и теперь ничего не смахиваю. Сначала я снова ставлю типс в лампу, чтобы он дополимеризовался вместе с пигментом. И только потом я буду смахивать излишки. Я досушила дизайн и смахну излишки кисточкой мягкой. Жесткой не надо, смахивайте мягкой. Далее для начала нужно перекрыть дизайн базой. Обязательно, потому что топ может разъесть пигмент и поволочить его за собой. Сейчас перекрою дизайн базой, просушу. Дальше можно доработать дизайн. Если вы не планируете дорабатывать, после просушки базой перекрываете дизайн топом, и он готов. Плавнее градиент все равно получается гель-лаками, но если вы будете дорабатывать, то пигментами тоже здорово смотрится. Хотя можно и так оставить, все равно красиво. Итак, я просушу дизайн. Перекрыла дизайн топом. Хочу доработать его стемпингом. У меня есть вот такая пластина. Я выбрала себе вот такого тигра. Классно смотрится, конечно, с неоновыми пигментами черные цвета. Поэтому я выбрала черный лак. И сейчас перенесу стемпинг. Естественно, штамп, скрапер и штамп сама подушка должны быть у вас перед этим чистые. Обязательно. И переносим. Жду, пока подсохнет, потому что рисунок такой мясной, слегонца жирноватый. И перекрою матовым топом.
Все, здесь я больше ничего дополнять не буду, дизайн готов. И вот такой итог у меня получился. Мне очень нравится именно фактура под матовым топом, смотрится здорово. Можете перекрывать глянцевым топом. Это по вашему желанию. Для следующего варианта дизайна я покрыла типс фиолетовым цветом и перекрою матовым топом. Перекрою матовым топом, просушиваю и дальше мягким бафом я еще забафлю поверхность. Дальше для работы нам понадобится штамп для стемпинга и пигменты. Я буду работать вот таким неоновым розовым и желтым для контраста. Типс у меня готов под матовым топом и забафленный. Здесь важный момент. Используйте штампы такие подзатертые подушки, которые вам не жалко, потому что такой способ работы немножко убивает подушку, потому что ее приходится потом много чистить. И вот такую, у меня есть такая матово заюзанная уже подушка. Такие дизайны, я ее отдельно использую только для таких дизайнов. Вам тоже так советую, потому что новую подушку вы быстро убьете таким образом. Еще понадобится пластина для стемпинга. Я взяла абстракцию и белый лак для стемпинга. Обратите внимание, чтобы кисть у вас была чистая. Также об сухую салфетку я ее вытираю и наношу на подушку штампа розовый пигмент. Здесь тоже один важный момент: не наносить очень много. И лишний пигмент можно сдуть, чтобы он не мешал. То есть каких-то крупинок и катышков быть не должно, иначе рисунок перенесется неровно. Нанесла розовый, теперь наношу желтый. Можно наносить, конечно же, несколько цветов. Желтый я наношу нахлест, чтобы получился градиент. Кисть постоянно вычищаю. И растушую границу розового с желтым. Готово. Дальше буду переносить рисунок на стемпинг, на подушку. То есть какой я хочу тут рисунок. Выбираю рисунок, наношу лак для стемпинга. И забираю на подушку рисунок. Прикладываю штамп и немного жду, без всякого особого давления. Потом перекатываю. Забрался рисунок, уберу лишнее. Пигмент таким образом вы не уберете. Здесь я сильно не тороплюсь, мне нужно, чтобы мой лак схватился с пигментом. Дальше беру типс и переношу. Вот здесь точно рисунки лучше не брать, потому что вы не увидите, что вы куда делаете. И снимаю. Вот такая абстракция получается, очень интересно. Можете использовать разные рисунки. Здесь есть, конечно, один такой минус. Перекрываем, понятно, матовым или глянцевым, как вам захочется.
Минус в том, что теперь штамп будет вот в таком вот виде у вас. Я чищу его об скотч. Сейчас я вам покажу. Я чищу об скотч, но придется чистить несколько раз. Если он у вас вообще никак не будет очищаться, либо очищаться плохо, можно пройтись салфеткой, смоченной в клинсере. Почему я говорю, что берите какие-нибудь заюзанные уже подушечки, потому что вот таким образом она быстро мутнеет, а если пользоваться клинсером, то она еще и разрушается. Ну вот с помощью скотча в несколько проходов я его практически отмыла. Вот, осталось совсем чуть-чуть. Так, раз 5-6 сделать, и он отмывается. Вот что получилось. Можно дотереть клинсером. Но дизайн, тем не менее, получается очень интересный. Когда вы делаете подложку под этот дизайн цветную, то есть наносите какой-то тон, очень важно его перекрыть матовым топом и еще забафить. Почему? Потому что если вы этого не сделаете, то лишний пигмент, помимо рисунка, перенесется на всю оставшуюся поверхность, не будет четкой пропечатки, и отмыть потом этот пигмент от цвета будет сложно. В этом варианте перекрыла глянцевым топом и просушу. Давайте рассмотрим следующий дизайн. Нам понадобится черный гель-лак, перекрытый топом, просушила и покрою цвет матовым топом. И обязательно тоже забафлю, потому что мы будем работать с пигментами на поверхности, чтобы они не прилипали нигде. Там, где нам не нужно, точнее, нужно забафить типс обязательно, потому что даже на матовый топ очень хорошо этот пигмент втирается. Итак, просушу. Для дизайна нам понадобится паутинка, и ее мы будем с вами красить пигментом. Она тоже хорошо красится, но работает по принципу, как и белый гель-лак. То есть в вашей паутинке вы должны подобрать время просушки определенное, потому что нужна минимальная остаточная, опять же, дисперсия. Если пересушите, то пигмент на нее не ляжет. Поэкспериментируйте со своей паутинкой. В среднем это от 15 до 30 секунд. Я свою сушу 20 секунд. Для того, чтобы нанести паутинку, я буду использовать дотс. Можно использовать апельсиновую палочку, зубочистку. В общем, все то, даже кисть, что может на себя зацепить паутинку. Сначала я ее хорошо зацепляю и стараюсь из нее вытянуть тонкую линию. Когда линия уже вытягивается, просто потренируйтесь, попробуйте, чтобы толстых линий не получалось, надо вот так ее повытягивать. Когда у меня набирается тонкая линия, я ее располагаю на типс так, как мне того хочется. И наматываю. Долго не возитесь, чтобы паутина не разъезжалась. Сушу в лампе. Просушила в лампе. Дальше беру зеленый пигмент и наношу вот такими движениями. Вытираю кисть, промакиваю его, как бы пропитываю паутину и наношу в оставшиеся места желтый пигмент. Могу заходить на зеленый, и теперь я уже их все вместе между собой перемешиваю. Таким образом паутинка пропитывается пигментом.
Дальше я ничего стряхивать не буду. Я просушиваю сначала на остаточную дисперсию паутинку вот в таком виде с пигментом. И теперь уже после просушки я стряхиваю кистью остатки. Вот посмотрите, даже на забавном типсе немножечко ложится этот пигмент. Можно местами аккуратно протереть клинсером. Сильно не залезайте. Под топом, в принципе, этого видно сильно не будет. Все, теперь я перекрою вот этот участок сначала базой, потому что иногда топ тянет за собой пигмент. Я хочу вторую половину типса оставить матовой, а где была паутинка, оставить глянец. Если вы хотите полностью матовый тип составить, то все равно сначала проходим паутину базой, сушим, и после этого перекрываем уже матовым топом полностью еще раз. Я оставлю половину глянцевую, половину матовую, поэтому сейчас я просушу базу, нанесу топ глянцевый только на половину типса, и на этом мой дизайн будет готов. И вот такой результат у меня получился. Паутинку можно располагать по-разному, как вам хочется этого сделать. Можно дополнять таким образом любые дизайны, потому что такой способ нанесения пигментов на белую именно паутину у вас получится абсолютно на любом фоне. Самое главное, чтобы поверхность была хорошо забафлена. Я вам показала несколько вариантов работы с пигментами. Экспериментируйте с ними. Вариантов может быть очень много. Можно доработать, например, слайдером и паутиной, да. Можно наоборот сделать просто паутину. Применять разный стемпинг и разные цвета. Надеюсь, что вам было полезно и интересно. Большое спасибо всем за внимание. Если у вас будут какие-то вопросы, обязательно пишите, отвечу на любые ваши вопросы. Еще один момент дополню. Иногда не получается именно так ярко, потому что некоторые неоновые пигменты имеют недостаточную яркость, то есть не все пигменты одинаково насыщенные. Поэтому обращайте внимание при покупке, покупайте яркий насыщенный пигмент, потому что если пигмент в коробочке бледный, он и работать будет не так ярко.